Александр Сергеевич Пушкин. Руслан и Людмила. Посвящение. Для вас, души моей царицы, красавицы, для вас одних, времен минувших небылицы в часы досугов золотых, под шепот старины болтливой рукою верной я писал: примите ж вы мой труд игривый, ничьих не требуя похвал. Счастлив уж я надеждой сладкой, что дева с трепетом любви посмотрит, может быть, украдкой на песни грешные мои. Песнь первая. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полны, там о заре прихлынут волны на брег песчаный пустой, и 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом через леса, через моря колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабою Ягой идет, бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил, у моря видел дуб зеленый, под ним сидел, и кот ученый своим мне сказки говорил. Одну я помню, сказку эту поведаю теперь я свету. Дела давно минувших дней, предания старины глубокой. В толпе могучих сыновей с друзьями в гриднице высокой Владимир солнце пировал, меньшую дочь он выдавал за князя храброго Руслана, и мед из тяжкого стакана за их здоровье выпивал. Не скоро ели предки наши, не скоро двигались кругом ковши, серебряные чаши с кипящим пивом и вином. Они веселье в сердце лили, шипела пена по краям. Их важно чашники носили и низко кланялись гостям. Слились речи в шум невнятный, жужжит гостей веселый круг, но вдруг раздался глас приятный, и звонких гуслей беглый звук. Все смолкли, слушают баяна, и славит сладостный певец Людмилу прелесть и Руслана, и лелем свитый им венец. Но страстью пылкой утомленный не ест, не пьет Руслан влюбленный, на друга милого глядит, вздыхает, сердится, горит,
и, щипля ус от нетерпения, считает каждое мгновенье в унынии с пасмурным челом. За шумным свадебным столом сидят три витязя молодые, безмолвны, за ковшом пустым, забыли кубки круговые, и брашно неприятно им, не слышат вещего баяна, потупили смущенный взгляд. То три соперника Руслана в душе несчастные таят любви и ненависти яд. Один Рогдай, воитель смелый, мечом раздвинувший пределы богатых киевских полей. Другой Фарлав, крикун надменный, в пирах никем не побежденный, но воин скромный средь мечей. Последний, полный страстной думы, молодой хазарский хан Ратмир. Все трое бледны и угрюмы, и пир веселый им не в пир. Вот кончен он, встают рядами, смешались шумными толпами, и все глядят на молодых. Невеста очи опустила, как будто сердцем приуныла, и светил радостный жених, но тень объемлет всю природу. Уж близко к полночи глухой бояре, задремав от меду, с поклоном убрались домой. Жених в восторге, в упоенье, ласкает он в воображении стыдливой девы красоту, но с тайным грустным умилением великий князь благословением дарует юную чету. И вот невесту молодую ведут на брачную постель, огни погасли, и ночную лампаду зажигает лель. Свершилось смелые надежды, любви готовятся дары, падут ревнивые одежды на цареградские ковры. Вы слышите ли влюбленный шепот и поцелуев сладкий звук, и прерывающийся ропот последней родости супруг в восторге чувствует заранее, и вот они настали вдруг. Гром грянул, свет блеснул в тумане, лампада гаснет, дым бежит, кругом все смерклось, все дрожит, и замерла душа в Руслане, все смолкло в грозной тишине, раздался дважды голос странный, и кто-то в дымной глубине взвился чернее мглы туманной, и снова терем пуст и тих, встает испуганный жених, с лица катится пот остылый, трепеща хладной рукой, он вопрошает мрак немой: «О горе! Нет, подруги милой!» Хватает воздух он пустой, Людмилы нет во тьме густой, похищена безвестной силой. Ах, если мученик любви страдает страстью безнадежно, хоть грустно жить, друзья мои, однако жить еще возможно, но после долгих лет обнять влюбленную подругу, желаний слез, тоски предмет, и вдруг минутную супругу навек утратить, о, друзья, конечно, лучше б умер я. Однако жив Руслан несчастный. Но что сказал великий князь, сраженный вдруг молвой ужасной, на зятя гневом распалясь, его и двор он созывает, где Людмила вопрошает с ужасным пламенным челом. Руслан не слышит, дети, други, я помню прежние заслуги. О, жальтесь вы над стариком, скажите, кто из вас согласен скакать за дочерью моей, чей подвиг будет не напрасен? Тому
терзайся, плачь, злодей, не мог сберечь жены своей, тому я дам ее в супруги с полцарством прадедов моих. Кто ж вызовется, дети, други? Я, молвил горестный жених. Я, воскликнули с Рогдаем Варлав и радостный Ратмир. Сейчас коней своих седлаем, мы рады весь изъездить мир. Отец наш, не продлим разлуки, не бойся, едем за княжной. И с благодарностью немой в слезах к ним простирает руки старик, измученный тоской. Все четверо выходят вместе, Руслан унынием как убит. Мысль о потерянной невесте его терзает и мертвит. Садятся на коней ретивых вдоль берегов Днепра счастливых, летят в клубящейся пыли, уже скрываются вдали. Уж всадников не видно боли, но долго все еще глядит великий князь в пустое поле, и думой им вослед летит. Руслан томился молчаливо, и смысл, и память потеряв, через плечо глядя спесиво, и, важно подбочась, Варлав, надувшись, ехал за Русланом. Он говорит: на силу я на волю вырвался, друзья, но скоро ли встречусь с великаном? Уж-то крови-то будет течь, уж что-то жертв любви ревнивой. Повеселись, мой верный меч, повеселись, мой конь ретивый. Хазарский хан в уме своем, уже Людмилу обнимая, едва не пляшет над седлом, в нем кровь играет молодая, огня надежды полон взор, то скачет он во весь опор, то дразнит бегуна лихого, кружит, подъемлет на дыбы или дерзко мчит на холмы. Рогдай угрюм, молчит, ни слова, страшась неведомой судьбы и мучаясь ревностью напрасной, всех больше беспокоен он, и часто взор его ужасный на князя мрачно устремлен. Соперники одной дорогой все вместе едут целый день. Днепра стал темен брег отлогой, с востока льется ночи тень. Туманы над Днепром глубоким, пора коням их отдохнуть. Вот под горой путем широким, широкий пересекся путь. Разъедемся, пора, сказали, безвестный веримся судьбе. И каждый конь, не чуя стали, по воле путь избрал себе. Что делаешь, Руслан несчастный, один в пустынной тишине? Людмилу, свадьбы день ужасный, все мнится, видел ты во сне, на брови медный шлем надвинув, из мощных рук узду покинув, ты шагом едешь меж полей, и медленно в душе твоей надежда гаснет, гаснет вера, но вдруг пред витязем пещера. В пещере свет, он прямо к ней идет под дремлющие своды. Ровесники самой природы, вошел с унынием. Что же зрит? В пещере старец, ясный вид, спокойный взор, борода седая, лампада перед ним горит, за древней книгой он сидит, ее внимательно читая. «Добро пожаловать, мой сын!» — сказал с улыбкой он Руслану. «Уж 20 лет я здесь один, во мраке старой жизни вяну, но, наконец, дождался дня, давно предвиденного мною. Мы вместе сведены судьбою. Садись и выслушай меня. Руслан, лишился ты Людмилы, твой верный дух теряет силы, но зла промчится быстрый миг. На время рок тебя постиг, с надеждой, верою веселой, иди на все, не унывай, вперед, мечом и грудью смелой, свой путь
на полночь пробивай. Узнай, Руслан, твой оскорбитель — волшебник страшный, Черномор, красавец давний похититель, полночный обладатель гор. Его ничей в его обитель не проникал до ныне взор, но ты, злых козней истребитель, в нее ты вступишь, и злодей погибнет от руки твоей. Тебе сказать не должен более, судьба твоих грядущих дней, мой сын, в твоей отныне воле. Наш Витязь пал к старцу к ногам и в радости лобзает руку. Светлеет мир его очам, и сердце позабыло муку. Вдруг ожил он, и вдруг опять на вспыхнувшем лице кручина. Ясна тоски твоей причина, но грусть нетрудно разогнать. Сказал старик: тебе ужасно любовь седого колдуна. Спокойся, знай, она напрасна, и юной деве не страшна. Он звезды сводит с небосклона, он свистнет, задрожит луна, но против времени закона его наука не сильна. Ревнивый, трепетный хранитель замков безжалостных дверей, он только немощный мучитель прелестной пленницы своей. Вокруг нее он молча бродит, клянет жестокий жребий свой, но добрый Витязь день проходит, а нужен для тебя покой. Руслан на мягкий мох ложится, пред умирающим огнем он ищет позабыться сном, вздыхает, медленно вертится. Напрасно, Витязь, наконец, не спится что-то, мой отец. Что делать? Болен я душою, и сон не в сон, как тошно жить. Позволь мне сердце освежить твоей беседою святою. Прости мне дерзостный вопрос, откройся. Кто ты, благодатный, судьбы наперстник непонятный? В пустыню кто тебя занес? Вздохнув с улыбкою печальной, старик в ответ: любезный сын, уж я забыл отчизны дальней, угрюмый край, природный фин в долинах нам одним известных, гоняя стадо сел окрестных, в беспечной юности я знал. Одни дремучие дубравы, ручьи, пещеры наших скал, до дикой бедности забавы, но жить в отрадной тишине давно недолго было мне. Тогда близ нашего селения, как милый цвет уединения, жила Наина. Меж подруг она гремела красотою. Однажды утренней порою свои стада на темный луг я гнал, волынку надувая, передо мной шумел поток. Одна красавица молодая на берегу плела венок, меня влекла моя судьбина. Ах, Витязь, то была Наина! Я к ней, и пламень рукавой за детский взор мне был наградой, и я любовь узнал душой с ее небесною отрадой, с ее мучительной тоской. Умчалась года половина, я с трепетом открылся ей, сказал: люблю тебя, Наина. Но робкой горести моей Наина с гордостью внимала, лишь прелести свои любя, и равнодушно отвечала: пастух, я не люблю тебя. И все мне дико, мрачно стало. Родная куща, тень дубров, веселые игры пастухов, ничто тоски не утешало, в унынии сердце сохло, вяло,
И, наконец, задумал я оставить финские поля, морей неверные пучины, с дружиной братских переплыть и бранной славой заслужить внимание гордое Наины. Я вызвал смелых рыбаков искать опасности и злата. Впервые тихий край отцов услышал бранный звук булата и шум немирных челноков. Я вдаль уплыл надежды полной с толпой бесстрашных земляков. Мы 10 лет снега и волны багрили кровью врагов. Молва неслась, цари чужбины страшились дерзости моей. Их горделивые дружины бежали северных мечей. Мы веселы, мы грозно бились, делили дани и дары, и с побежденными садились за дружелюбные пиры. Но сердце, полное Наиной, под шумом битвы и перов, томилось тайною кручины, искала финских берегов. «Пора домой», — сказал я други, «повесим праздные кольчуги под сенью хижины родной», — сказал я, и весла зашумели, и страх оставя за собой, залив отчизны дорогой, мы с гордой радостью влетели. Сбылись давнишние мечты, сбылись пылкие желания, минута сладкого свидания, и для меня блеснула ты. К ногам красавицы надменной принес я меч окровавленный, кораллы, злато и жемчуг, пред нею страстью упоенной, безмолвным роем окруженный ее завистливых подруг. Стоял я пленником послушным, но дева скрылась от меня, промолвя с видом равнодушным: «Герой, я не люблю тебя». К чему рассказывать, мой сын? Чего пересказать нет силы? Ах, и теперь один, душой уснув в дверях могилы, я помню горесть, и порой, как о минувшем мысль родится, по бороде моей седой слеза тяжелая катится. Но слушай, в родине моей, между пустынных рыбарей, наука дивная таится. Под кровом вечной тишины, среди лесов, в глуши далекой, живут седые колдуны. К предметам мудрости высокой все мысли их устремлены, все слышит голос их ужасный, что было и что будет вновь, и грозной воли их подвластны и гроб, и самая любовь. И я, о любви, искатель жадный, решился в грусти безотрадной Наину чарами привлечь и в гордом сердце девы хладной любовь волшебствами зажечь. Спешил в объятия свободы, в уединенный мрак лесов, и там в ученье колдунов провел невидимые годы. Настал давно желанный миг, и тайну страшную природы я светлой мыслью постиг. Узнал я силу заклинанием, венец любви, венец желанием. Теперь, Наина, ты моя, победа наша, думал я, но в самом деле победитель был Рок, упорный мой гонитель. В мечтах надежды молодой, в восторге пылкого желания творю поспешно заклинания, зову я духов, и в тьме лесной стрела промчалась громовая, волшебный вихрь поднял вой, земля вздрогнула под ногой, и вдруг сидит передо мной старушка, дряхлая, седая, глазами впалыми сверкая, с горбом, с трясущей головой, печальной ветхости картина. Ах, Витязь, то была Наина. Я ужаснулся и молчал,
глазами страшный призрак мерил, в сомнении все еще не верил, и вдруг заплакал, закричал: «Возможно, Иль! Ах, Наина, ты ли, Наина, где твоя краса? Скажи, уже ли небеса тебя так страшно изменили? Скажи, давно ль, оставя свет, расстался я с душой и с милой, давно ль?» «Ровно 40 лет», — был девы роковой ответ. «Сегодня 70 мне било. Что делать?» — мне пищит она. «Толпою годы пролетели, прошла моя, твоя весна. Мы оба постареть успели, но, друг, послушай, не беда, неверной младости утрата. Конечно, я теперь седа, немножко, может быть, горбата, не то, что в старину была, не так жива, не так мила, зато, прибавила болтунья, открою тайну, я колдунья». И было в самом деле так, немой, недвижный перед нею, я совершенный был дурак со всей премудростью моею. Ну вот ужасно, колдовство вполне свершилось по несчастью. Мое седое божество ко мне пылало новой страстью, скривив улыбкой страшный рот, могильным голосом урод бормочет мне любви признание. Вообрази мое страдание, я трепетал, потупя взор, она сквозь кашель продолжала тяжелый страстный разговор. Так сердце я теперь узнала, я вижу, верный друг, оно для нежной страсти рождено. Проснулись чувства, я сгораю, томлясь желаниями любви. Приди в объятия мои, о, милый, милый, умираю. Меж тем она, Руслан, мигала томными глазами, и между тем за мой кафтан держалась тощими руками, и между тем я обмирал от ужаса, зажмуря очи, и вдруг терпеть не стало мочи. Я с криком вырвался, бежал, она вослед: «О, недостойный, ты возмутил мой век спокойный, невинной девы ясны дни, добился ты любви Наины и презираешь, вот мужчины, изменой дышат все они, увы, сама себя вини». Он обольстил меня несчастный, я отдалась любви страстной, изменник, изверг, о позор, но трепещи, девичий вор. Так мы расстались. С этих пор живу в моем уединении с разочарованной душой, и в мире старцу утешение, природа, мудрость и покой. Уже зовет меня могила, но чувства прежние свои еще старушка не забыла, и пламя поздней любви с досадой в злобу превратила. Душою черной зло любя, колдунья старая конечно возненавидит и тебя, но горе на земле не вечно. Наш Витязь жадностью внимал рассказы старца, ясные очи дремотой легкой не смыкал, и тихого полета ночи в глубокой думе не слыхал. Но день блистает лучезарный, со вздохом Витязь благодарный объемлет старца-колдуна. Душа надеждою полна. Выходит он, ногами стиснул Руслан заржавшего коня, в седле оправился, присвистнул: «Отец мой, не оставь меня!» И скачет по пустому лугу, седой мудрец молодому другу кричит вослед: «Счастливый путь, прости, люби свою супругу, советов старца не забудь». Песнь вторая.
Соперники в искусстве брани, не знайте мира меж собой, несите мрачной славе дани и упивайтесь враждой. Пусть мир пред вами цепенеет, дивяся грозным торжеством. Никто о вас не пожалеет, никто не помешает вам. Соперники другого рода, вы, рыцари Парнасских гор, старайтесь не смешить народа нескромным шумом ваших ссор. Бранитесь, только осторожно, но вы, соперники в любви, живите дружно, если можно. Поверьте мне, друзья мои, кому судьбою непременной девичье сердце суждено, тот будет мил назло вселенной. Сердиться глупо и грешно. Когда Рогдай неукротимый, глухим предчувствием томимый, оставя спутников своих, пустился в край уединенный и ехал меж пустынь лесных, в глубокую думу погруженный, слой дух тревожил и смущал его тоскующую душу. И Витязь пасмурный шептал: «Убью! Преграды все разрушу, Руслан, узнаешь ты меня! Теперь-то девица поплачет!» И вдруг, поворотив коня, во весь опор назад он скачет. В то время доблестный Фарлав, все утро сладко продремав, укрывшись от лучей полдневных, у ручейка наедине, да подкрепление сил душевных обедал в мирной тишине. Как вдруг он видит, кто-то в поле, как буря мчится на коне, и времени не тратя боли, Фарлав, покинув свой обед, копье, кольчугу, шлем, перчатки, вскочил в седло и без оглядки летит. А тот за ним вослед. «Остановись, беглец бесчестный!» — кричит Фарлаву неизвестный. «Презренный, дай себя догнать, дай голову с тебя сорвать!» Фарлав, узнавший глаз Рогдая, со страха скорчась обмирал и, верной смерти ожидая, коня еще быстрее гнал. Так точно заяц торопливый, прижавший уши боязливо, по кочкам, полем, сквозь леса, скачками мчится это пса. На месте славного побега весной растопленного снега потоки мутные текли и рыли влажную грудь земли. К рву примчался конь ретивый, взмахнул хвостом и белой гривой, бразды стальные закусил и через ров перескочил. Но робкий всадник вверх ногами свалился тяжко в грязный ров. Земли не взвидел с небесами, и смерть принять уж был готов. Рогдай к оврагу подлетает, жестокий меч уж занесен. «Погибни, трус, умри!» — вещает. Вдруг узнает Фарлав он, глядит, и руки опустились. Досада, изумление, гнев в его чертах изобразились, скрипя зубами, онемев, герой с поникшей головою скорей отъехал от рва, бесился, но едва-едва сам не смеялся над собою. Тогда он встретил под горой старушечку, чуть-чуть живую, горбатую, совсем седую. Она дорожную клюкой ему на север указала. «Ты там найдешь его», — сказала. Рогдай весельем закипел и к верной смерти полетел. А наш Фарлав во рву остался. Дохнуть не смея про себя, он лежа думал: жив ли я? Куда соперник злой девался? Вдруг слышит прямо над собой старухи голос гробовой: «Встань, молодец, все тихо в поле,
ты никого не встретишь боли. Я привела тебе коня. Вставай, послушайся меня. Смущенный Витязь поневоле ползком оставил грязный ров, окрестность робко озирая, вздохнул и молвил, оживая: ну, слава Богу, я здоров. Поверь, старуха продолжала, Людмилу мудрено сыскать. Она далече забежала. Не нам с тобой ее достать. Опасно разъезжать по свету. Ты, право, будешь сам не рад. Последуй моему совету. Ступай тихохонько назад. Под Киевом в уединении, в своем наследственном селении останься лучше без забот. От нас, Людмила, не уйдет. Сказав, исчезла. В нетерпении благоразумный наш герой тотчас отправился домой, сердечно позабыв о славе и даже о княжне молодой, и шум малейший по дубраве, полет синицы, ропот вод его бросали в жар и в пот. Меж тем Руслан далеко мчится, в глуши лесов, в глуши полей, привычно думаю стремится к Людмиле, к радости своей, и говорит: на льду ли друга, где ты, души моей супруга, увижу ли я твой светлый взор, услышу ли нежный разговор, или суждено, чтоб, чародея, ты вечной пленницей была и скорбной девою старея в темнице мрачной отцвела, или соперник дерзновенный придет. Нет, нет, мой друг бесценный, еще при мне мой верный меч, еще глава не пала с плеч. Однажды темную порою по камням берегом крутым наш Витязь ехал над рекою, все утихало. Вдруг за ним стрелы мгновенное жужжание, кольчуги звон и крик и ржанье, и топот по полю глухой. «Стой!» — грянул голос громовой. Он оглянулся. В поле чистом, подняв копье, летит со свистом свирепый всадник и грозой. Помчался князь ему навстречу. «Агна! Догнал тебя! Постой!» — кричит наезднику удалой. «Готовься, друг, на смерть на сечу! Теперь ложись средь здешних мест, а там ищи своих невест!» Руслан вспылал, вздрогнул от гнева. Он узнает сей буйный глаз. Друзья мои, а наша дева? Оставим витязей на час. О них опять я вспомню вскоре. А то давно пора бы мне подумать о молодой княжне и об ужасном Черноморе. Моей причудливой мечты, наперстник иногда нескромный, я рассказал, как ночью темной Людмилы нежной красоты от воспаленного Руслана сокрылись вдруг среди тумана несчастные, когда злодей, рукою мощную своей, тебя сорвав с постели брачной, взвелся, как вихрь к облакам, сквозь тяжкий дым и воздух мрачный, и вдруг умчал к своим горам. Ты чувств и памяти лишилась, и в страшном замке колдуна безмелно, трепетно, бледна в одно мгновение очутилась. С порога хижины моей так видел я средь летних дней, когда за курицей трусливой султан курятника спесивый, петух мой по двору бежал и сладострастными крылами уже подругу обнимал. Над ними хитрыми кругами цыплят селения старый вор, прияв губительные меры, носился, плавал коршун серый и пал, как молния на двор. Взвелся, летит в когтях ужасных, во тьму расселин безопасных,
уносит бедную злодей. Напрасно горестью своей и хладным страхом пораженный зовет любовницу петух. Он видит лишь летучий пух, летучим ветром занесенный. До утра юная княжна лежала тягостным забвением, как будто страшным сновидением объята, наконец, она. Очнулась пламенным волнением и смутным ужасом полна, душой летит за наслаждением, кого-то ищет с упоением. «Где ж милый?» — шепчет. «Где супруг?» Зовет, и помертвела вдруг. Глядит с боязнью вокруг: «Людмила, где твоя светлица?» Лежит несчастная девица среди подушек пуховых, под горьей сенью балахина, завесы пышные перина, в кистях в узорах дорогих, повсюду ткани парчевые, играют яхонты, как жар, кругом курильницы золотые, подъемлют ароматный пар. Довольно, благо мне не надо описывать волшебный дом. Уже давно Шахерезада меня предупредила в том, но светлый терем не отрада, когда не видим друга в нем. 3 дивы красоты чудесной в одежде легкой и прелестной княжне явились, подошли и поклонились до земли. Тогда неслышными шагами одна поближе подошла, к княжне воздушными перстами золотую косу заплела. С искусством в наши дни не новым и обвела венцом перловым окружность бледного чела. За нею, скромно взор склоняя, потом приблизилась другая. Лазурный пышный сарафан одел Людмилы стройный стан. Покрылись кудри золотые, и грудь, и плечи молодые, фатой прозрачный, как туман. Покров завистливый лобзает красы достойной небес, и обувь легкая сжимает 2 ножки, чудо из чудес. Княжне последняя девица жемчужный пояс подает. Меж тем незримая певица веселые песни ей поет. Увы, ни камни ожерелья, ни сарафан, ни перлов ряд, ни песни лести и веселья ее душу не веселят. Напрасно зеркало рисует ее красы, ее наряд. Потупя неподвижный взгляд, она молчит, она тоскует. Те, кои правду возлюбя, на темном сердце дне читали, конечно, знают про себя, что если женщина в печали, сквозь слез украдкой как-нибудь, назло привычке и рассудку, забудет в зеркальце взглянуть, то грустно ей, уж не на шутку. Но вот Людмила вновь одна, не зная, что начать она к окну решетчатому подходит, и взор ее печально бродит в пространстве пасмурной дали. Все мертво, снежные равнины коврами яркими легли, стоят угрюмых гор вершины в однообразной белизне и дремлют в вечной тишине. Кругом не видно дымной кровли, не видно путников в снегах, и звонкий рог веселой ловли в пустынных не трубит горах. Лишь изредка с унылым свистом бунтует вихрь в поле чистом, и на краю седых небес качает обнадежный лес. В слезах отчаяния Людмила от ужаса лицо закрыла. Увы, что ждет ее теперь? Бежит в серебряную дверь, она с музыкой отворилась, и наша дева очутилась в саду. Пленительный предел,
прекраснее садов Армиды и тех, которыми владел царь Соломон или князь Тавриды. Пред нею зыблется, шумят великолепные дубравы, аллеи пальм и лес лавровый, в благовонных миртов ряд, и кедров гордые вершины, и золотые апельсины, зерцалом вод отражены, пригорки, рощи и долины, весны огнем оживлены, с прохладой вьется ветер майский среди очарованных полей, и свищет соловей китайский, во мраке трепетных ветвей летят алмазные фонтаны с веселым шумом к облакам, под ними блещут истуканы, и мнится живый Фидий сам, питомец Феба и Паллады, любуясь ими, наконец, свой очарованный резец из рук бы выронил с досады, дробясь о мраморные преграды жемчужной огненной дугой. Валятся, плещут водопады, и ручейки в тени лесной чуть вьются сонной волной, приют покоя и прохлады, сквозь вечную зелень здесь и там мелькают светлые беседки, повсюду рост живые ветки, цветут и дышат по тропам. Но безутешная Людмила идет, идет и не глядит. Волшебство, роскошь ей постыло, ей грустен неги светлый вид, куда сама не зная бродит, волшебный сад кругом обходит, свободу горьким дав слезам, и взоры мрачные возводит к неумолимым небесам. Вдруг осветился взор прекрасный, к устам она прижала перст, казалось, умысел ужасный рождался. Страшный путь отверст, высокий мостик над потоком пред ней висит на двух скалах. В унынии тяжком и глубоком она подходит и в слезах на воды шумные взглянула, ударила, рыдая в грудь, в волнах решилась утонуть. Однако в воды не прыгнула и далее продолжала путь. Моя прекрасная Людмила, по солнцу бегая с утра, устала, слезы осушила, в душе подумала: пора. На травку села, оглянулась, и вдруг над нею тень шатра, шумя с прохладой, развернула, обед роскошную пред ней, прибор из яркого кристалла, и в тишине из ветвей незримо арфа заиграла. Девица пленная княжна, но втайне думает она, вдали от милого в неволе: зачем мне жить на свете боли? О ты, чья гибельная страсть меня терзает и лелеет, мне не страшна злодея власть, Людмила умереть умеет. Не нужно мне твоих шатров, ни скучных песен, пирогов, не стану есть, не буду слушать, умру среди твоих садов, подумала и стала кушать. Княжна встает, и вмиг шатер, и пышный роскоши прибор, и звуки арфы, все пропало, по-прежнему все тихо стало. Людмила вновь одна в садах, скитается из рощи в рощу, меж тем в лазурных небесах плывет луна, царица ночи, находит мгла со всех сторон, и тихо на холмах почила княжну невольно клонит в сон. И вдруг неведомая сила, нежней, чем вешний ветерок, ее на воздух поднимает, несет по воздуху в чертог и осторожно опускает. Сквозь фимиам вечерних роз, на ложе грусти, ложе слез, 3 девы вмиг опять явились,
и круг ее засуетились, чтоб на ночь пышный снять наряд, но их унылый, смутный взор и принужденное молчание являли в тайне сострадание и немощный судьбам укор. Но поспешим. Рукой их нежной раздета сонная княжна, прелестно прелестью небрежной в одной сорочке белоснежной ложится почивать она. Со вздохом девы поклонились, скорей как можно удалились и тихо притворили дверь. Что ж, наша пленница теперь дрожит, как лист, дохнуть не смеет, хладеют перси, взор темнеет, мгновенный сон от глаз бежит, не спит, удвоила внимание, недвижно в темноту глядит. Все мрачно, мертвое молчание, лишь сердце слышит трепетание, и мнится, шепчет тишина. Идут к ее постели, в подушке прячется княжна, и вдруг, о страх, и в самом деле раздался шум, озарена мгновенным блеском тьма ночная, мгновенно дверь отворена, безмолвно, гордо выступая, ногими саблями сверкая, арапов длинный ряд идет. Попарно, чинно, сколь возможно, и на подушках осторожно седую бороду несет. И входит с важностью за нею, подъяв величественность шею, горбатый карлик из дверей. Его-то в голове обритый, высоким колпаком покрытый, принадлежала борода. Уж он приблизился тогда, княжна с постели соскочила, седого карлика за колпак рукою быстро ухватила, дрожащий занесла кулак и в страхе завизжала так, что всех арапов оглушила. Трепеща скорчился бедняк, княжны испуганной бледнее, зажавши уши поскорее, хотел бежать, но в бороде запутался, упал и бьется, встает, упал. Такой беде арапов черный рой метется, шумят, толкаются, бегут, хватают колдуна в охапку и вон распутывать несут, оставя у Людмилы шапку. Но что-то добрый Витязь наш, вы помните ли нежданно встречу? Бери свой быстрый карандаш, рисуй Орловский ночь и сечу. При свете трепетном луны сразились витязи жестоко, сердца их гневом стеснены, уж копья брошены далеко, уже мечи раздроблены, кольчуги кровью покрыты, щиты трещат, в куски разбиты. Они схватились на конях, взрывая к небу черный прах. Под ними борзы кони бьются, борцы недвижно сплетены, друг друга стиснув остаются, как бы к седлу пригвождены. Их члены злобой сведены, переплелись и костенеют, по жилам быстрый огонь бежит. На вражьей грудье грудь дрожит, и вот колеблются, слабеют, кому-то пасть. Вдруг витязь мой, вскипев железную рукой, с седла наездника срывает, подъемлет, держит над собой и волны с берега бросает. «Погибни!» — грозно восклицает,
умри, завистник злобный мой. Ты догадался, мой читатель, с кем бился доблестный Руслан? То был кровавых битв искатель Рогдай, надежда киевлян, Людмилы мрачный обожатель. Он вдоль днепровских берегов искал соперника следов, нашел, настиг, но прежняя сила питомцу битвы изменила, и Руси древний удалец в пустыне свой нашел конец. И слышно было, что Рогдая тех вот русалка молодая на хладный перси приняла и жадно витязя лобзая на дно со смехом увлекла. И долго после, ночью темной, бродя близ тихих берегов, богатыря призрак огромный пугал пустынных рыбаков. Песнь третья. Напрасно вы в тени таились для мирных счастливых друзей. Стихи мои вы не сокрылись от гневных зависти очей. Уж бледный критик ей в услугу вопрос мне сделал роковой: зачем Русланову подругу, как бы на смех ее супругу, зову и девой, и княжной? Ты видишь, добрый мой читатель, тут злобы черную печать. Скажи, Заил, скажи, предатель, ну как и что мне отвечать? Красней, несчастный, Бог с тобою, красней, я спорить не хочу, довольный тем, что прав душою, в смиренной кротости молчу. Но ты поймешь меня, Клемена, потупишь томные глаза. Ты жертва скучного гимена, я вижу, тайная слеза падет на стих мой, сердцу внятный. Ты покраснела, взор погас, вздохнула молча, вздох понятный. Ревнивец, бойся, близок час. Амур с досадой своенравной вступили в смелый заговор, и для главы твоей бесславной готов уж мстительный убор. Уж утро хладное сияло на темени полночных гор, но в дивном замке все молчало. В досаде скрытый Черномор без шапки в утреннем халате зевал сердито на кровати. Вокруг бороды его седой рабы толпились молчаливо, и нежно гребень костяной расчесывал ее изливы. Меж тем для пользы и красы на бесконечные усы лились восточные ароматы, и кудри хитрые велись. Как вдруг, откуда ни возьмись, в окно влетает змей крылатый. Гремя железной чешуей, он в кольца быстрые согнулся и вдруг на иной обернулся. Пред изумленною толпой приветствую тебя, сказала, собрат, издавна чтимый мой. Довсель я Черномора знала одною громкою молвой, но тайный рок соединяет теперь нас с общую враждой. Тебе опасность угрожает.
нависла туча над тобой, и голос оскорбленной чести меня к кончению зовет. Со взором, полным хитрой лести, ей Карла руку подает, вещая: «Дивная Наина, мне драгоценен твой союз. Мы посрамим коварство Фина, но мрачных козней не боюсь. Противник слабый мне не страшен. Узнай, чудесный жребий мой, сей благодатной бородой недаром Черномор украшен. Доколь волосов ее седых враждебный меч не перерубит, никто из витязей лихих, никто из смертных не погубит малейших замыслов моих. Моею будет век Людмила, Руслан же гробу обречен». И мрачно ведьма повторила: «Погибнет он, погибнет он». Потом 3 раза прошептала, 3 раза топнула ногой и черным змеем улетала. Блистая в ризе парчевой, колдун, колдуньей ободренный, развеселясь, решился вновь нести к ногам девицы пленной усы, покорность и любовь. Разряжен карлик бородатый опять идет в ее палаты. Проходит длинных комнат ряд, княжны в них нет. Он далее в сад, в лавровый лес, к решетке сада, вдоль озера, в круг водопада, под мостики, в беседке. Нет! Княжна ушла, пропал и след. Кто выразит его смущение и рев, и трепет исступления? С досады дня не взвидел он, раздался Карлы дикий стон. «Сюда, невольники, бегите! Сюда! Надеюсь я на вас! Сейчас Людмилу мне сыщите! Скорее! Слышитель! Сейчас! Не то шутите вы со мною, всех удавлю я вас бородою!» Читатель, расскажу ль тебе, куда красавица девалась? Всю ночь она своей судьбе в слезах дивилась и смеялась, ее пугала борода. Но Черномор уж был известен и был смешон, а никогда со смехом ужас не совместен. Навстречу утренним лучам постель оставила Людмила и взор невольный обратила к высоким чистым зеркалам. Невольно кудри золотые с лилейных плеч приподняла, невольно волосы густые рукой небрежной заплела, свои вчерашние наряды нечаянно в углу нашла, вздохнув, оделась и с досады тихонько плакать начала. Однако с верного стекла, вздыхая, не сводила взора. И девице пришло на ум в
волнение своенравных дум, примерить шапку Черномора. Все тихо, никого здесь нет, никто на девушку не взглянет, а девушке 17 лет. Какая шапка не пристанет? Рядиться никогда не лень. Людмила шапкой завертела на брови, прямо на бекрень и задом наперед надела. И что ж, о чудо старых дней! Людмила в зеркале пропала. Перевернула, перед ней Людмила прежняя предстала. Назад надела, снова нет, сняла. Я в зеркале, прекрасно. Добро, колдун, добро, мой свет. Теперь мне здесь уж безопасно. Теперь избавлюсь от хлопот. И шапку старого злодея княжна от радости краснея надела задом наперед. Но возвратимся же к герою. Не стыдно ли заниматься нам так долго шапкой, бородою? Руслана, поруча судьбам, свершив с Рогдаем бой жестокий, проехал он дремучий лес. Пред ним открылся дол широкий, при блеске утренних небес. Трепещет витязь поневоле, он видит старой битвы поле. Вдали все пусто, здесь и там желтеют кости по холмам. Разбросаны колчаны, латы, где сбруя, где заржавый щит. В костях руки здесь меч лежит, травой оброс там шлем косматый, и старый череп тлеет в нем. Богатыря там остов целый, с его поверженным конем лежит недвижный, копья, стрелы в сырую землю вонзены, и мирный плющ их обвивает. Ничто безмолвной тишины пустыни сей не возмущает, и солнце с ясной вышины долину смерти озаряет. Со вздохом витязь вкруг себя взирает грустными очами. О поле, поле, кто тебя усеял мертвыми костями, чей борзый конь тебя топтал в последний час кровавой битвы? Кто на тебя со славой пал, чье небо слышало молитвы? Зачем же поле смолкло ты и поросло травой забвенья времен от вечной темноты? Быть может, нет и мне спасения, быть может, на холме немом поставит тихий гроб Русланов, и струны громкие баянов не будут говорить о нем. Но вскоре вспомнил витязь мой, что добрый меч герою нужен, и даже панцирь, а герой с последней битвы безоружен. Обходит поле он вокруг, в кустах среди костей забвенных, в громаде тлеющих кольчуг, мечей и шлемов раздробленных, себе доспехов ищет он. Проснулись гул
И степь немая поднялся в поле треск и звон. Он поднял щит, не выбирая, нашел и шлем, и звонкий рог, но лишь меча сыскать не мог. Долину брани объезжая, он видит множество мечей, но все легки, да слишком малы. А князь красавец был невялый, не то что витязь наших дней. Чтоб чем-нибудь играть от скуки, копье стальное взял он в руки, кольчугу он надел на грудь и далее пустился в путь. Уж побледнел закат румяный над усыпленную землей, дымятся синие туманы, и всходит месяц золотой. Померкла степь тропою темной, задумчив едет наш Руслан и видит сквозь ночной туман вдали чернеет холм огромный, и что-то страшное храпит. Он ближе к холму, ближе, слышит, чудесный холм как будто дышит. Руслан внимает и глядит, бестрепетно, спокойным духом, но шевеля пугливым ухом, конь упирается, дрожит, трясет упрямой головою, и грива дыбом поднялась. Вдруг холм безоблачной луною, в тумане бледно озарясь, яснеет, смотрит храбрый князь и чудо видит пред собою. На льду ли краски и слова? Пред ним живая голова. Огромные очи сном объяты, храпит, качая шлем пернатый, и перья в темной высоте, как тени, ходят, развиваясь в своей ужасной красоте, над мрачной степью возвышаясь, безмолвием окружена, пустыне сторож безымянный. Руслану предстоит она громадой, грозной и туманной. В недоумении хочет он таинственный разрушить сон. Вблизи, осматривая диво, объехал голову кругом и стал пред носом молчаливо, щекочет ноздри копьем. И, сморщись, голова зевнула, глаза открыла и чихнула. Поднялся вихрь, степь дрогнула, взвелась пыль с ресниц, с усов, с бровей слетела стая сов, проснулись рощи молчаливо, чихнуло эхо, конь ретивый заржал, запрыгал, отлетел, едва сам Витязь усидел. И вслед раздался голос шумный: «Куда ты, Витязь неразумный? Ступай назад, я не шучу, как раз нахала проглочу». Руслан с презрением оглянулся, браздами удержал коня и гордым видом усмехнулся: «Чё ты хочешь от меня?» Нахмурясь, голова вскричала: «Вот гостя мне судьба послала! Послушай, убирайся прочь, я спать хочу, теперь уж ночь, прощай!» Но Витязь знаменитый, услыша грубые слова, воскликнул с важностью сердитой: «Молчи, пустая голова! Слыхал я истину бывало, хоть лоб широк, да мозгу мало. Я еду, не свищу, а как наеду, не спущу. Тогда
от ярости немея, стесненной злобой пламенея, надулась голова, как жар, кровавые очи засверкали, напенясь губы задрожали, из уст ушей поднялся пар, и вдруг она, что было мочи, навстречу князю стала дуть. Напрасно конь, зажмуря очи, склонив главу на ту же грудь, сквозь вихрь, дождь и сумрак ночи, неверный продолжая путь, объятый страхом ослепленный, он мчится вновь изнеможденный, далече в поле отдохнуть, вновь обратиться Витязь хочет, вновь отражен, надежды нет, а голова ему вослед, как сумасшедшая хохочет, гремит: «Ай, Витязь! Ай, герой! Куда ты? Тише, тише, стой! Эй, Витязь, шею сломишь даром! Не трусь, наездник, и меня порадуй хоть одним ударом, пока не заморил коня!» И между тем она герою дразнила страшным языком. Руслан, досаду в сердце кроя, грозит ей молча копьем, трясет его рукой свободной, и, задрожав, Булат холодный вонзился в дерзостный язык, и кровь из бешеного зева рекою побежала вмиг. От удивления, боли, гнева, в минуту дерзости лишась, на князя голова глядела, железо грызла и бледнела, в спокойном духе горячась. Так иногда средь нашей сцены плохой питомец Мельпомены внезапным свистом оглушен, уж ничего не видит он, бледнеет, ролю забывает, дрожит, поникнув головой, и, заикаясь, умолкает пред насмешливой толпой. Счастливым, пользуясь мгновением, к объятой голове смущением, как ястреб-богатырь летит, с подъятой грозною десницей и в щеку тяжкой рукавицей с размаху голову разит. И степь ударом огласилась, кругом росистая трава кровавой пеной обогрилась, и, зашатавшись, голова перевернулась, покатилась, и шлем чугунный застучал. Тогда на месте опустелом меч богатырский засверкал. Наш Витязь в трепете веселом его схватил, их голове по окровавленной траве бежит с намерением жестоким ей нос и уши обрубить. Уже Руслан готов разить, уже взмахнул мечом широким. Вдруг, изумленный, внемлет он главы молящий жалкий стон. И тихо меч он опускает, в нем гнев свирепый умирает, и мщенье бурное падет в душе моленьем усмиренной. Так на долине тает лед, лучом полудня пораженный. Ты вразумил меня, герой, со вздохом голова сказала. Твоя десница доказала, что я виновен пред тобой. Отныне я тебе послушен, но, Витязь, будь великодушен, достоин плача жребий мой.
И я был витязь удалой, в кровавых битвах супостата себе я равного не зрел, счастлив, когда бы не имел соперником меньшого брата. Коварный, злобный Черномор, ты всех бед моих виною, семейство нашего позор, рожденный Карлой с бородою, мой дивный рост от юных дней не мог он без досады видеть, и стал зато в душе своей меня жестокий ненавидеть. Я был всегда немного прост, хотя высок, а сей несчастный, имея самый глупый рост, умен, как бес, и зол ужасно. Притом же знай, к моей беде, в его чудесной бороде таится сила роковая, и все на свете презирая, доколе борода цела, изменник не страшится зла. Вот он однажды с видом дружбы: «Послушай, — хитро мне сказал, — не откажись от важной службы. Я в черных книгах отыскал, что за восточными горами, на тихих моря берегах, в глухом подвале под замками хранится меч. И что же? Страх! Я разобрал во тьме волшебной, что волею судьбы враждебной сей меч известен будет нам, что нас обоих он погубит. Мне бороду мою отрубит, тебе главу. Суди же сам, сколь важно нам приобретение всего создания злых духов. Но что же, где тут затруднение? Сказал я Карле. Я готов, иду, хоть за пределы света, и сосну на плечо взвалил, и на другое для совета злодея брата посадил. Пустился в дальнюю дорогу, шагал, и, слава Богу, как бы пророчеству назло, все счастливо сначала шло. За отдаленными горами нашли мы роковой подвал. Я разметал его руками и потаенный меч достал. Но нет, судьба того хотела, чтоб между нами ссора закипела. И было, признаюсь, о чем. Вопрос: кому владеть мечом? Я спорил. Карло горячился. Бранились долго. Наконец, уловку выдумал хитрец. Притих и будто бы смягчился. Оставим бесполезный спор, сказал мне важно Черномор. Мы тем союз наш обесславим. Рассудок в мире жить велит. Судьбе решить мы предоставим, кому сей меч принадлежит. К земле приникнем ухо оба, чего не выдумает злоба. И кто услышит первый звон, тот и владей мечом до гроба. Сказал, и лег на землю он. Я с дуру так же растянулся. Лежу, не слышу ничего.
смекая, обману его, но сам жестоко обманулся. Злодей в глубокой тишине, пристав на цыпочках ко мне, подкрался сзади, размахнулся, как вихрь свистнул острый меч, и прежде чем я оглянулся, уж голова слетела с плеч. Их сверхъестественная сила в ней жизни дух остановила. Мой остов тернием оброс, вдали, в стране людьми забвенной, истлел мой прах непогребенный. Но злобный Карло перенес меня в сей край уединенный, где вечно должен был стеречь тобой сегодня взятый меч. О, Витязь, ты храним судьбою, возьми его, и Бог с тобою. Быть может, на своем пути ты Карлу чародея встретишь. Ах, если ты его заметишь, коварству, злобе отомсти, и, наконец, я счастлив буду. Спокойно мир оставлю сей, и в благодарности моей твою пощечину забуду. Песнь 4. Я каждый день, восстав от сна, благодарю сердечно Бога за то, что в наши времена волшебников не так уж много. К тому же честь и слава им, женитьбы наши безопасны, их замыслы не так ужасны, мужьям, девицам молодым, но есть волшебники другие, которых ненавижу я. Улыбка, очи голубые и голос милый. О, друзья, не верьте им, они лукавы. Страшитесь, подражая мне, их упоительной отравы, и почивайте в тишине. Поэзии чудесный гений, певец таинственных видений, любви, мечтаний и чертей, могил и рая верный житель, и музы ветреной моей, наперстник пестун и хранитель. Прости меня, северный Орфей, что в повести моей забавной теперь вослед тебе лечу и лиру музы своенравной во лжи прелестной облечу. Друзья мои, вы не слыхали, как бесу в древние дни злодей предал сперва себя с печали, а там и души дочерей, как после щедрым подаянием, молитвой, верой и постом и непритворным покаянием снискал заступников святом, как умер он и как заснули его 12 дочерей, и нас пленили, ужаснули картины тайных сих ночей. Сии чудесные видения, сей мрачный бес, сей Божий гнев, живые грешника мучения и прелесть непорочных дев. Мы с ними плакали, бродили вокруг зубчатых замка стен и сердцем тронутым любили их тихий сон, их тихий плен.
Душой Вадима призывали, и пробуждение зрели их, и часто иноконь святых на гроб отцовский провожали. Ну что ж, возможно ли, нам солгали, но правду возмещу ли я? Молодой Ратмир, направя к югу нетерпеливый бег коня, уж думал пред закатом дня нагнать Русланову супругу. Но день багряный вечерел, напрасно Витязь пред собою в туманы дальние смотрел. Все было пусто над рекою. Зари последний луч горел над ярко позлоченным бором. Наш Витязь мимо черных скал тихонько проезжал и взором ночлега меж дерев искал. Он на долину выезжает и видит замок на скалах. Зубчатые стены возвышают, чернеют башни на углах, и дева по стене высокой, как в море лебедь одинокой, идет зарей освещена, и девы песнь едва слышна. Долины в тишине глубокой. Ложится в поле мрак ночной, от волн поднялся ветер хладный. Уж поздно, путник молодой, укройся в терем наш отрадный. Здесь ночью нега и покой, а днем и шум, и пирование. Приди на дружное признание, приди, о путник молодой! У нас найдешь красавиц рой, их нежные речи и лобзанья. Приди на тайное признание, приди, о путник молодой! Тебе мы с утренней зарей наполним кубок на прощание. Приди на мирное призвание, приди, о путник молодой. Ложится в поле мрак ночной, от волн поднялся ветер хладный. Уж поздно, путник молодой, укройся в терем наш отрадный. Она манит, она поет, и юный хан уж под стеною, его встречают у ворот девицы красною толпою. При шуме ласковых речей он окружен, с него не сводят они пленительных очей. Две девицы коня уводят, в чертоги входит хан молодой, за ним отшельниц милых рой. Одна снимает шлем крылатый, другая кованые латы. Та меч берет, та вольный щит, одежда неги заменит, железные доспехи брани, но прежде юношу ведут к великолепной русской бане.
Уж волны дымные текут в ее серебряные чаны, и брызжут хладные фонтаны, разостлан роскошью ковер. На нем усталый хан ложится, прозрачный пар над ним клубится, потупе неги полный взор, прелестные, полуногие, в заботе нежной и немой, в круг хана девы молодые теснятся резвою толпой. Над рыцарем иная машет ветвями молодых берез, и жар от них душистый пашет. Другая соком вешних роз устало члены прохлаждает и в ароматах потопляет темнокудрявые волосы. Восторгом витязь упоенный уже забыл Людмилы пленной недавно милые красы. Томится сладостным желанием, бродячий взор его блестит, и полный страстным ожиданием он тает сердцем, он горит. Но вот выходит он из бани, одетый в бархатные ткани, в кругу прелестных дев Ратмир садится за богатый пир. Я не Омер, в стихах высоких он может воспевать один обеды греческих дружин, и звон, и пену чаш глубоких, милее по следам парни. Мне славить лирою небрежной и наготу в ночной тени, и поцелуй любови нежной. Луною замок озарен, я вижу терем отдаленный, где витязь томный, воспаленный вкушает одинокий сон. Его чело, его ланиты мгновенным пламенем горят, его уста полуоткрыты, лобзанье тайное манят. Он страстно, медленно вздыхает, он видит их и в пылком сне покровы к сердцу прижимает. Но вот в глубокой тишине дверь отворилась, пол ревнивый скрипит под ножкой торопливой, и при серебряной луне мелькнула дева. Сны крылаты, сокройтесь, отлетите прочь, проснись. Твоя настала ночь, проснися, дорог миг утраты. Она подходит, он лежит, и в сладострастной неге дремлет. Покров его содра скользит, и жаркий пух чело объемлет. В молчании дева перед ним стоит недвижно, бездыханно, как лицемерная Диана пред милым пастырем своим. И вот она на ложе хана, коленом опершись одним, вздохнув, лицо к нему склоняет, с томлением, с трепетом живым, и сон счастливца прерывает лобзаньем страстным и немым. Но, други, девственная лира умолкла под моей рукой, слабеет робкий голос мой. Оставим юного Ратмира, не смею песни продолжать. Руслан нас должен занимать. Руслан, сей витязь беспримерный, в душе герой, любовник верный, упорным боем утомлен, под богатырской головою он сладостный вкушает сон. Ну вот уж раннею зарею сияет тихий небосклон. Все ясно,
Утро луч игривый, главы косматый лоб золотит. Руслан встает, и конь ретивый уж витязя стрелою мчит. И дни бегут, желтеют нивы, с дерев спадает дряхлый лист, в лесах осенний ветра свист, певиц пернатых заглушает, тяжелый пасмурный туман ноги и холмы обвивает. Зима приближилась, Руслан свой путь отважно продолжает на дальний север. С каждым днем преграды новые встречает. То бьется он с богатырем, то с ведьмою, то с великаном. То лунной ночью видит он, как будто сквозь волшебный сон, окружены седым туманом, русалки тихо на ветвях, качаясь витязя молодого, с улыбкой хитрой на устах, манят, не говоря ни слова, но тайным промыслом храним, бесстрашный витязь невредим. В его душе желание дремлет, он их не видит, им не внемлет. Одна Людмила всюду с ним. Но между тем, никем не зримо, от нападений колдуна, волшебной шапкою хранима, что делает моя княжна, моя прекрасная Людмила? Она безмолвно и уныло одна гуляет по садам, о друге мыслит и вздыхает, или, волю дав своим мечтам, к родимым киевским полям в забвении сердца улетает, отца и братьев обнимает, подружек видит молодых и старых мамушек своих. Забытый плен и разлучение, но вскоре бедная княжна свое теряет заблуждение и вновь уныла и одна. Рабы влюбленного злодея и день и ночь сидят не смея, меж тем по замку, по садам прелестной пленницы искали, метались, громко призывали, однако все по пустякам. Людмила ими забавлялась. В волшебных рощах иногда без шапки вдруг она являлась и кликала «Сюда! Сюда!» И все бросались к ней толпою, но в сторону незримо вдруг она неслышною стопою от хищных убегала рук. Везде всечасно замечали ее минутные следы, то позлощенные плоды на шумных ветвях исчезали, то капли ключевой воды на луг измятый упадали. Тогда, наверное, в замке знали, что пьет или кушает княжна на ветвях кедра или березы, скрываясь по ночам, она минутного искала сна, но только проливала слезы, звала супруга и покой, томилась грустью и зевотой, и редко, редко пред зарей, склоняясь к одреву головой, дремала тонкою дремотой. Едва раздела ночи мгла, Людмила к водопаду шла умыться хладною струею. Сам Карло утренней порою однажды видел из палат, как под невидимой рукою плескал и брызгал водопад. Своей обычную тоскою до новой ночи здесь и там она бродила по садам, нередко под вечер слыхали ее приятный голосок, нередко в рощах поднимали или ею брошенный венок, или клочки персидской шали, или
заплаканный платок. Жестокой страстью уязвленный, досадой, злобой омраченный, колдун решился, наконец, поймать Людмилу непременно. Так Лемноса хромой кузнец, прияв супружеский венец, из рук прелестной Цитереи раскинул сеть ее красам, открыв насмешливым богам Киприды нежные затеи. Скучая, бедная княжна в прохладе мраморной беседки сидела тихо близ окна и сквозь колеблемые ветки смотрела на цветущий луг. Вдруг слышит, кличут: «Милый друг!» И видит верного Руслана, его черты, походка, стан, но бледен он, в лучах туман, и на бедре живая рана, в ней сердце дрогнуло. Руслан, Руслан, он точно, и стрелою к супругу пленница летит, в слезах трепеща говорит: «Ты здесь, ты ранен, что с тобою? Уже достигла, обняла!» О, ужас! Призрак исчезает. Княжна в сетях, с ее чела на землю шапка упадает. Хладея слышит грозный крик: «Она моя!» И в тот же миг зрит колдуна перед очами. Раздался девы жалкий стон. Падет без чувств, и дивный сон объял несчастную крылами. Что будет с бедною княжной? О, страшный вид! Волшебник хилый ласкает дерзостной рукой молодые прелести Людмилы. Уже ли счастлив будет он? Чу! Вдруг раздался рога звон, и кто-то Карлу вызывает. Смятенье бледный чародей на деву шапку надевает. Трубят опять звучней, звучней, и он летит к безвестной встрече, закинув бороду на плечи. Песнь 5. Ах, как мила моя княжна! Мне нрав ее всего дороже. Она чувствительно скромна, любви супружеской верна, немножко ветрена, но что же, еще милее тем она. Всечасно, прелестью новой умеет нас она пленить. Скажите, можно ли сравнить ее с Дельфирою суровой? Одной судьба послала дар обворожать сердца и взоры. Ее улыбка, разговоры во мне любви рождают жар. А та под юбкою гусар. Лишь дайте ей усы да шпоры. Блажен, кого под вечерок в уединенный уголок моя Людмила поджидает и другом сердце назовет. Не верьте мне, блажен и тот, кто от Дельфиры убегает и даже с нею не знаком. Да, впрочем, дело не о том. Но кто трубил? Кто чародея на сечу грозную вызывал? Кто колдуна перепугал? Руслан. Он местью пламенея достиг обители злодея. Уж Витязь под горой стоит, призывный рог, как буря воет, нетерпеливый конь кипит,
из снега копытом мощным роет. Князь Карлу ждет. Внезапно он по шлему крепкому стальному рукой незримой поражен. Удар упал подобно грому. Руслан подъемлет смутный взор и видит прямо над головою с подъятой страшной булавою летает Карла Черномор. Щитом покрывшись, он нагнулся, мечом потряс и замахнулся, но тот взвелся под облака, на миг исчез, и свысока, шумя, летит на князя снова. Проворный Витязь отлетел, и в снег с размаха рокового колдун упал, да там и сел. Руслан, не говоря ни слова, с коня долой к нему спешит, поймал, за бороду хватает, волшебник силится, кряхтит, и вдруг с Русланом улетает. Ретивый конь вослед глядит, уже колдун под облаками, на бороде герой висит. Летят над мрачными лесами, летят над дикими горами, летят над бездною морской. От напряжения костенея Руслан за бороду злодея упорный держится рукой. Меж тем на воздухе слабея, всесиле русской изумясь, волшебник гордому Руслану коварно молвит: «Слушай, князь, тебе вредить я перестану. Молодое мужество любя, забуду все, прощу тебя, спущусь, но только с уговором». «Молчи, коварный чародей!» — прервал наш Витязь. «С Черномором, с мучителем жены своей, Руслан не знает договора. Сей грозный меч накажет вора. Лети хоть до ночной звезды, и быть тебе без бороды». Боязнь объемлет Черномора, в досаде, в горести немой, напрасно длинной бородой усталый Карло потрясает. Руслан ее не выпускает и щиплет волосы порой. 2 дни колдун героя носит. На 3-й он пощады просит: «О, рыцарь, жалься надо мной, едва дышу, нет мочи боли, оставь мне жизнь, в твоей я боли. Скажи, спущусь, куда велишь». «Теперь ты наш, ага, дрожишь, смирись, покорствуй русской силе. Неси меня к моей Людмиле». Смиренно внемлет Черномор. Домой он с Витязем пустился, летит и мигом очутился среди своих ужасных гор. Тогда Руслан одной рукою взял меч сраженной головы и бороду, схватив другою, отсек ее, как горсть травы. «Знай наших, — молвил он жестоко, — что ж, хищник, где твоя краса, где сила? И на шлем высокой седые вяжет волоса, свистя зовет коня лихого, веселый конь летит и ржет. Наш Витязь Карлу чуть живого в котомку за седло кладет, а сам, гаясь мгновенье траты, спешит наверх горы крутой,
достиг и с радостной душой летит в волшебные палаты, вдали, завидя шлем бродатый, залог победы роковой, пред ним арапов чудный рой, толпы невольниц боязливых, как призраки со всех сторон бегут и скрылись. Ходит он один среди храмин гордливых, супругу меглую зовет, лишь эхо сводов молчаливых Руслану голос подает. В волнении чувств нетерпеливых он отворяет двери в сад, идет, идет и не находит, кругом смущенный взор обводит. Все мертво, рощицы молчат, беседки пусты, на стремнинах вдоль берегов ручья в долинах нигде Людмилы следу нет, и ухо ничего не внемлет. Внезапный хлад объемлет, в очах его темнеет свет, в уме возникли мрачные думы, быть может, горесть, плен угрюмый, минута, волны. В сих мечтах он погружен, с немой тоскою поникнул витязь головою, его томит невольный страх, недвижен он, как мертвый камень, мрачится разум, дикий пламень, и яд отчаянной любви уже текут в его крови. Казалось, тень княжны прекрасной коснулась трепетным устам, и вдруг неистовый, ужасный стремится витязь по садам, Людмилу с воплем призывает, с холмов утесы отрывает, все рушит, все крушит мечом. Беседки, рощи упадают, древа, мосты в волнах ныряют, степь обнажается кругом, далеко гулы повторяют, и рев, и треск, и шум, и гром, повсюду меч звенит и свищет, прелестный край опустошен. Безумный князь жертвы ищет. С размаха вправо, влево он пустынный воздух рассекает, и вдруг нечаянный удар с княжны невидимой сбивает прощальный Черномора дар. Волшебство вмиг исчезла сила, в сетях открылась Людмила. Не веря сам своим очам, нежданным счастьем упоенный, наш витязь падает к ногам подруги верной, незабвенной, целует руки, сети рвет, любви восторга слезы льет, зовет ее. Но дева дремлет, сомкнуты очи и уста, и сладострастная мечта младую грудь ее подъемлет. Руслан с нее не сводит глаз, его терзает вновь кручина, но вдруг знакомый слышит глаз. Глаз добродетельного Фина. Мужайся, князь, в обратный путь ступай со спящую Людмилой, наполни сердце новой силой, любви и чести верен будь. Небесный гром на злобу грянет, и воцарится тишина, и в светлом Киеве княжна перед Владимиром восстанет от
очарованного сна. Руслан, семигласом оживленный, берет в объятия жену и тихо с ношей драгоценной он оставляет вышину и сходит в дол уединенный. В молчании с Карлой за седлом поехал он своим путем. В его руках лежит Людмила, свежа, как вешняя заря, и на плечо богатыря лицо спокойное склонила, волосами, свитыми в кольцо, пустынный ветерок играет, как часто грудь ее вздыхает, как часто тихое лицо мгновенной розою пылает. Любовь и тайная мечта Русланов образ ей приносит, и с томным шепотом уста супруга имя произносит. В забвенье сладком ловит он ее волшебное дыхание, улыбку, слезы, нежный стон и сонных персей волнование. Меж тем по долам, по горам и в белый день, и по ночам наш Витязь едет непрестанно. Еще далек предел желанный, а дева спит, но юный князь, бесплодным пламенем томясь, ужель страдалец постоянный супругу только сторожил и в целомудренном мечтанье, смирив нескромное желание, свое блаженство находил? Монах, который сохранил потомству верное предание о славном витязе моем, нас уверяет смело в том, и верю я без разделения, унылые, грубые наслаждения, мы прямо счастливы вдвоем. Пастушки, сон княжны прелестный не походил на ваши сны. Порой томительной весны на мураве в тени древесной я помню маленький лужок среди березовой дубравы, я помню темный вечерок, я помню Лиды сон лукавый, ах, первый поцелуй любви, дрожащий, легкий, торопливый, не разогнал, друзья мои, ее дремоты терпеливой. Но полно, я болтаю вздор. К чему любви воспоминания, ее утехи и страдания, забыты мною с давних пор, теперь влекут мое внимание княжна, Руслан и Черномор. Пред ними стелется равнина, где ели изредка взошли, и грозного холма вдали чернеет круглая вершина, небес на яркой синеве. Руслан глядит и догадался, что подъезжает к голове. Быстрее борзый конь помчался, уж видно чудо из чудес. Она глядит недвижным оком, волосы ее, как черный лес, поросший на челе высоком, ланиты жизни лишены, свинцовой бледностью покрыты, уста огромные открыты, огромные зубы стеснены, над полумертвой головою последний день уж тяготел. К ней храбрый Витязь прилетел с Людмилой, с Карлой за спиною. Он крикнул: «Здравствуй, голова! Я здесь! Наказан твой изменник! Гляди, вот он, злодей наш пленник!» И князя гордые слова ее внезапно оживили, на миг в ней чувства разбудили. Очнулась, будто ото сна, взглянула, страшно застонала, узнала Витязя она
И брата с ужасом узнала. Надулись ноздри, на щеках багровый огонь еще родился, и в умирающих глазах последний гнев изобразился. В смятенье, в бешенстве немом она зубами скрежетала, и брату хладным языком укор невнятный лепетала. Уже ее в тот самый час кончалось долгое страдание, чела мгновенный пламень гас, слабело тяжкое дыхание, огромный закатился взор, и вскоре князь и Черномор узрели смерти содрогание. Она почила вечным сном, в молчании витязь удалился, дрожащий карлик за седлом не смел дышать, не шевелился и чернокнижным языком усердно демонам молился. На склоне темных берегов какой-то речки безымянной, в прохладном сумраке лесов стоял поникший хаты кров, густыми соснами венчанный. В течении медленном река, вблизи плетень из тростника, волною сонной омывала, и вкруг него едва журчала при легком шуме ветерка. Долина в сих местах таилась, уединенная и темна, и там казалась тишина, с начала мира воцарилась. Руслан остановил коня, все было тихо, безмятежно. От расцветающего дня долина с рощею прибрежной сквозь утренний сияла дым. Руслан на луг жену слагает, садится близ нее, вздыхает с унынием сладким и немым, и вдруг он видит пред собою смиренный парус челнока и слышит песню рыбака над тихоструйною рекою. Раскинув невод по волнам, рыбак на весла наклоненный плывет к лесистым берегам, порогу хижины смиренной, и видит добрый князь Руслан, челнок к брегу приплывает, из темной хаты выбегает молодая дева, стройный стан, волосы небрежно распущенны, улыбка, тихий взор очей, и грудь, и плечи обнаженны. Все мило, все пленяет в ней. И вот они, обняв друг друга, садятся у прохладных вод, и час беспечного досуга для них с любовью настает. Но в изумлении молчаливом кого же в рыбаке счастливом наш юный витязь узнает? Хазарский хан, избранный славой Ратмир, в любви, в войне кроваво, его соперник молодой Ратмир в пустыне безмятежной Людмилу славу позабыл и им навеки изменил в объятиях подруги нежной. Герой приближился, и вмиг отшельник узнает Руслана. Встает, летит, раздался крик, и обнял князь молодого хана. «Что вижу я?» — спросил герой. «Зачем ты здесь? Зачем оставил
тревоги жизни боевой и меч, который ты прославил. Мой друг, — ответствовал рыбак, — душе наскучил бранной славы пустой и гибельный призрак. Поверь, невинные забавы, любовь и мирные дубравы милею сердцу во 100 крат. Теперь, утратив жажду брани, пристал платить безумству дани и верным счастьем богат. Я все забыл, товарищ милый, все, даже прелести Людмилы. «Любезный хан, я очень рад, — сказал Руслан. Она со мною. Возможно ли, какой судьбою, что слышу, русская княжна? Она с тобою? Где ж она? Позволь, но нет, боюсь измены. Моя подруга мне мила, моей счастливой перемены. Она виновницей была, она мне жизнь, она мне радость, она мне возвратила вновь мою утраченную младость и мир, и чистую любовь. Напрасно счастье мне сулили уста волшебниц молодых. 12 дев меня любили, я для нее покинул их. Оставил терем их веселый в тени хранительных дубров. Сложил и меч, и шлем тяжелый, забыл и славу, и врагов. Отшельник, мирный и безвестный, остался в счастливой глуши с тобою, друг мой милый, друг прелестный, с тобою, свет моей души. Пастушка, милая, внимала друзей открытых разговор и, устремив на хана взор, и улыбалась, и вздыхала. Рыбак и Витязь на брегах до темной ночи просидели, с душой и сердцем на устах. Часы невидимо летели, чернеет лес, темна гора, встает луна, все тихо стало, герою в путь давно пора. Накинув тихо покрывало на деву спящую, Руслан идет и на коня садится. Задумчиво безмолвный хан душою вослед ему стремится. Руслану счастья, побед и славы, и любви желает, и думы гордых юных лет невольной грустью оживляет. Зачем судьбой не суждено моей непостоянной лире геройство воспевать одно, и с ним незнаемое в мире любовь и дружбу старых лет? Печальный, истинный поэт, зачем я должен для потомства порок и злобу обнажать и тайны козни вероломства в правдивых песнях обличать? Княжны, искатель недостойный, охоту к славе потеряв, никем не знаемый Фарлав в пустыне дальней и спокойной скрывался и Наины ждал. И час торжественный настал, к нему волшебница явилась, вещая: «Знаешь ли меня? Ступай за мной, седлай коня». И ведьма кошкой обратилась. Оседлан конь, она опустилась тропами мрачными дубрав,
За нею следует Фарлав. Долина тихая дремала, в ночной одетая туман. Луна во мгле перебегала из тучи в тучу, и курган мгновенным блеском озаряла. Под ним в безмолвии Руслан сидел с обычною тоскою пред усыпленною княжною. Глубокую думу думал он. Мечты летели за мечтами, и непременно веял сон над ним холодными крылами, на деву смутными очами. В дремоте томный он взглянул и утомленную главою, склонясь к ногам ее, заснул. И снится вещий сон герою. Он видит, будто бы княжна над страшной бездну глубиною стоит недвижно и бледна. И вдруг Людмила исчезает, стоит один над бездной он, знакомый глаз, призывный стон, из тихой бездны вылетает. Руслан стремится же женой, стремглав летит во тьме глубокой и видит вдруг перед собой Владимир в гриднице высокой, в кругу седых богатырей, между 12 сынами, с толпою названных гостей, сидит за бранными столами. И так же гневен старый князь, как в день ужасной расставания, и все сидят, не шевелясь, не смея перервать молчание. Утих веселый шум гостей, не ходит чаша круговая, и видит он среди гостей в бою сраженного Рогдая. Убитый, как живой, сидит. Из опьяненного стакана он весел, пьет и не глядит на изумленного Руслана. Князь видит и молодого хана, друзей и недругов, и вдруг раздался гуслей беглый звук, и голос вещего баяна, певца героев и забав. Вступает в гридницу Фарлав. Ведет он за руку Людмилу, но старец, с места не пристав, молчит, склонив главу уныло. Князья, бояре, все молчат, душевные движения кроя, и все исчезло. Смертный хлад объемлет спящего героя, в дремоту тяжко погружен, он льет мучительные слезы, волнение мыслит — это сон. Томится, но зловещей грезы, увы, прервать не в силах он. Луна чуть светит над горою, объятый рощей темнотою. В долине, в мертвой тишине, изменник едет на коне. Пред ним открылась поляна, он видит сумрачный курган, у ног Людмилы спит Руслан. И ходит конь кругом кургана, Фарлав с боязнью глядит, в тумане ведьма исчезает, в нем сердце замерло, дрожит, из хладных рук узду роняет, тихонько обнажает меч, готовясь витязя без боя с размаху надвое рассечь.
К нему подъехал конь героя, врага почуя, закипел, заржал и топнул. Знак напрасный, Руслан не внемлет, сон ужасный, как груз над ним отяготел. Изменник, ведьмой ободренный, герою в грудь рукой презренный вонзает трижды хладну сталь и мчится боязливо вдаль своей добычей драгоценной. Всю ночь бесчувственный Руслан лежал во мраке под горою. Часы летели, кровь рекою текла из воспаленных ран. Поутру, взор открыв туманный, пуская тяжкий слабый стон, с усилием приподнялся он, взглянул, поник головою бранной и пал недвижный, бездыханный. Песнь 6. Ты мне велишь, о друг мой нежный, на лире легкой и небрежной старинные были напевать и музе верной посвящать часы бесценного досуга. Ты знаешь, милая подруга, посворясь с метренной молвой, твой друг, блаженством упоенный, забыл и труд уединенный, и звуки лиры дорогой. От гармонической забавы я негой упоен, отвык, дышу тобой, и гордой славы невнятен мне призывный клик. Меня покинул тайный гений, и вымыслов, и сладких дум, любовь и жажда наслаждений одни преследуют мой ум. Но ты велишь, но ты любила рассказы прежние мои, предания славы и любви, мой богатырь, моя Людмила, Владимир, ведьма, Черномор и Финна верные печали твои мечтания занимали. Ты, слушая мой легкий вздор, с улыбкой иногда дремала, но иногда свой нежный взор нежнее на певца бросала. Решусь, влюбленный говорун, касаясь вновь ленивых струн, сажусь у ног твоих и снова бренчу про витязя молодого. Ну что ж, сказал я, где Руслан? Лежит он мертвый в чистом поле, уж кровь его не льется боли, под ним летает жадный вран, безгласен рог, недвижны латы, не шевелится шлем косматый. Вокруг Руслана ходит конь, поникнув гордой головою, в его глазах исчез огонь, не машет гривой золотою, не тешится, не скачет он и ждет, когда Руслан воспрянет, но князя крепок хладный сон, и долго щит его не грянет. А Черномор, он за седлом в котомке, ведьмою забытый, еще не знает ни о чем, усталый, сонный и сердитый. Княжну, героя моего, бранил от скуки молчаливо. Не слыша долго ничего, волшебник выглянул. О, диво! Он видит, богатырь убит, в крови потопленный лежит. Людмилы нет, все пусто в поле. Злодей от радости дрожит и мнит: свершилось, я на воле. Но старый Карло был неправ. Меж тем Наиной осененный, с Людмилой тихо усыпленный, стремится к Киеву Варлав. Летит надежда страха полный, пред ним уже днепровские волны,
в знакомых пожитях шумят. Он видит Златоверхний град, уже Фарлав по граду мчится, и шум на стогнах восстает, в волнении радостном народ валит за всадником, теснится, бегут обрадовать отца, и вот изменник у крыльца. Влача в душе печали бремя, Владимир, солнышко, в то время в высоком тереме своем сидел, томясь привычной думой. Бояре, витязи кругом сидели с важностью угрюмой. Вдруг внемлет он перед крыльцом волнение, крики, шум чудесный. Дверь отворилась, перед ним явился воин неизвестный. Все встали с топотом глухим и вдруг смутились, зашумели. Людмила здесь, Фарлав, ужели? В лице печальном изменясь, встает со стула старый князь, спешит тяжелыми шагами к несчастной дочери своей, подходит отчими руками, он хочет прикоснуться к ней, но дева милая не внемлет и очарованная дремлет в руках убийцы. Все глядят на князя в смутном ожидании, и старец беспокойный взгляд вперил на витязя в молчании, но хитро перст к кустам прижав: «Людмила спит», — сказал Фарлав. «Я так нашел ее недавно, в пустынных муромских лесах, у злого лешего в руках. Там совершилось дело славно. 3 дня мы бились, луна над боем трижды подымалась. Он пал, а юная княжна мне в руки сонную досталась. И кто прервет сей дивный сон, когда настанет пробуждение? Не знаю, скрыт судьбы закон, а нам надежда и терпение одни остались в утешение». И вскоре с вестью роковой молва по граду полетела, народа пеструю толпой. Городская площадь закипела, печальный терем всем открыт. Толпа волнуется, валит туда, где на одре высоком, на одеяле парчевом княжна лежит во сне глубоком. Князья и витязи кругом стоят унылы, глазы трубны, рога, тимпаны, гусли, бубны гремят над нею. Старый князь, тоской тяжелой изнырясь, к ногам Людмилы сединами приник с белмолвными слезами, и бледный близ него Фарлав в немом раскаянии, в досаде трепещет, дерзость потеряв. Настала ночь. Никто в ограде очей бессонных не смыкал, шумя теснились все друг к другу, о чуде всякий толковал. Молодой супруг свою супругу в светлице скромной забывал, но только свет луны двурогой исчез пред утренней зарей. Весь Киев новою тревогой смутился, клики, шум и вой возникли всюду, киевляне толпятся на стене городской и видят. В утреннем тумане шатры белеют за рекой, щиты, как зарево, блистают, в полях наездники мелькают, вдали, подъемля черный прах, идут походные телеги, костры пылают на холмах. Беда! Восстали печенеги! Но в то же время вещий Фин, духов могучий властелин, своей пустыни безмятежной спокойным сердцем ожидал, чтоб день судьбины неизбежный, давно предвиденный, восстал. В немой глуши
степей горючих, за дальней цепью диких гор, жилище ветров бурь гремучих, куда и ведьмы смелый взор проникнуть в поздний час боится, долина чудная таится. И в той долине два ключа. Один течет волной живою, по камням весело журча, тот льется мертвою водою. Кругом все тихо, ветры спят, прохлада вешняя не веет, столетние сосны не шумят, не вьются птицы, лань не смеет в жар летний пить из тайных вод. Чета духов с начала мира, безмолвная на лоне мира, дремучий берег стережет. С двумя кувшинами пустыми предстал отшельник перед ними. Прервали духи давний сон и удалились, страха полн. Склонившись, погружает он сосуды в девственные воды. Наполнил, в воздухе пропал и очутился в мгновение в долине, где Руслан лежал в крови, безгласный, без движения, и стал над рыцарем старик, и вспрыснул мертвою водою, и раны засияли вмиг, и труп чудесной красотою процвел. Тогда водой живою героя-старец окропил, и бодрый, полный новых сил, трепеща жизнью молодою, встает Руслан на ясный день, очами жадными взирает, как безобразный сон, как тень пред ним минувшая мелькает. Но где Людмила? Он один. В нем сердце, вспыхнув, замирает. Вдруг Витязь спрянул, вещий Фин его зовет и обнимает. Судьба свершилась, о мой сын, тебя блаженство ожидает, тебя зовет кровавый пир. Твой грозный меч бедою грянет, на Киев снидет кроткий мир, и там она тебе предстанет. Возьми заветное кольцо, коснися им чела Людмилы, и тайных чар исчезнут силы. Врагов смутит твое лицо, настанет мир, погибнет злоба, достойны счастья будьте оба. Прости надолго, Витязь мой, дай руку, там, за дверью гроба, не прежде свидимся с тобой. Сказал, исчезнул, упоенный восторгом пылким и немым, Руслан, для жизни пробужденный, подлемит руки вслед за ними, но ничего не слышно более. Руслан один в пустынном поле, запрыгав с Карлой за седлом, Русланов конь нетерпеливый бежит и ржет, махая гривой. Уж князь готов, но уж он верхом, уж он летит, живой и здравый, через поля, через дубравы. Но между тем, какой позор являет Киев осажденный! Там, устремив на нивы взор, народ, унынием пораженный, стоит на башнях и стенах и в страхе ждет небесной казни. Стекания робкие в домах, на стогнах тишина боязни. Один близ дочери своей Владимир в горестной молитве, и храбрый сон богатырей с дружиной верной князей готовится к кровавой битве. И день настал. Толпы врагов с зарею двинулись с холмов. Неукротимые дружины, волнуясь, хлынули с равнины и потекли к стене городской. В ограде трубы загремели, бойцы сомкнулись, полетели навстречу рати удалой, сошлись, и заварился бой.
почуя смерть, взыграли кони, пошли стучать мечи о броне, со свистом туча стрел взвелась, равнина кровью залилась, стремглав наездники помчались, дружины конные смешались, сомкнутой дружную стеной. Там рубится со строем строй, со всадником там пеший бьется, там конь испуганный несется, там русский пал, там печенек, там клики битвы, там побег. Тот опрокинут булавою, тот легкой поражен стрелою, другой, придавленный щитом, растоптан бешеным конем, и длится бой до темной ночи. Ни враг, ни наш не одолел, за грудами кровавых тел бойцы сомкнули томные очи, и крепок был их бранный сон. Лишь изредка на поле битвы был слышен падших скорбный стон и русских витязей молитвы. Бледнела утренняя тень, волна сребрилась в потоке, сомнительный рождался день на туманенном востоке. Яснели холмы и леса, и просыпались небеса. Еще в бездейственном покое дремало поле боевое. Вдруг сон прервался, вражий стан с тревогой шумную воспрянул. Внезапный крик сражений грянул, смутились сердце киевлян, бегут нестройными толпами и видят в поле меж врагами, блистая в латах, как в огне, чудесный воин на коне. Грозой несется, колет, рубит, в ревущий рог, летая трубит. То был Руслан, как божий гром. Наш витязь пал на бусурмана, он рыщет с Карлой за седлом среди испуганного стана, где не просвищет грозный меч, где конь сердитый не промчится, везде главы слетают с плеч, и с воплем строй на строй валится. В одно мгновение бранный луг покрыт холмами тел кровавых, живых, раздавленных, безглавых, громадой копий, стрел, кольчуг, на трубный звук, на голос боя дружины конные славян помчались по следам героя, сразились, гибни басурман, объемлет ужас печенегов, питомцы бурные набегов зовут рассеянных коней, противиться не смеют боли, и с диким воплем в пыльном поле бегут от киевских мечей. Обречены на жертву аду, их сонмы русский меч казнит, ликует Киев, но по граду могучий богатырь летит, в деснице держит меч победный, копье сияет, как звезда, струится кровь с кольчуги медной, на шлеме бьется борода, летит надеждой окрыленный по стогнам шумным в княжий дом, народ восторгом упоенный толпится с кликами кругом, и князя радость оживила. В безмолвный терем входит он, где гремлет чутким сном Людмила. Владимир в думу погружен, у ног ее стоял унылый. Он был один, его друзей война влекла в поля кровавые, но с ним Фарлав, чуждаясь славы вдали от вражеских мечей, в душе, признарев тревоги стана, стоял на страже у дверей. Едва злодей узнал Руслана, в нем кровь остыла, взор погас, в устах открытый замер глаз, и пал без чувств он на колено. Достойной казни ждет измена, но, помня тайный дар кольца, Руслан летит
к Людмиле спящей. Ее спокойного лица касается рукой дрожащей, и чудо! Юная княжна, вздохнув, открыла светлые очи. Казалось, будто бы она дивилась столь долгой ночи. Казалось, что какой-то сон ее томил мечтой неясной, и вдруг узнала — это он! И князь в объятиях прекрасной, воскреснув пламенной душой, Руслан не видит, не внимает, и старец в радости немой, рыдая, милых обнимает. Чем кончу длинный мой рассказ? Ты угадаешь, друг мой милый. Неправый старца гнев погас. Варлав пред ним и пред Людмилой у ног Руслана объявил свой стыд и мрачное злодейство. Счастливый князь его простил. Лишенный силы чародейства был принят Карло во дворец, и бедствий празднуя конец, Владимир в гриднице высокой запировал с семьей своей. Дела давно минувших дней, предание старины глубокой. Эпилог. Так мирожитель равнодушный на лоне праздной тишины я славил лирою послушной предания темной старины. Я пел и забывал обиды слепого счастья и врагов, измены ветреной Дариды и сплетни шумных глупцов. На крыльях вымысла носимой ум улетал на край земной, и между тем грозы незримой сбиралась туча надо мной. Я погибал. Святой хранитель первоначальных бурных дней, о, дружба, нежный утешитель болезненной души моей, ты умолила непогоду, ты сердцу возвратила мир, ты сохранила мне свободу, кипящей младости кумир, забытый светом и молвою, далече от брегов Невы. Теперь я вижу пред собою Кавказа горные главы. Над их вершинами крутыми, на скате каменных стремнин, пытаясь чувствами немыми и чудной прелестью картин природы дикой и угрюмой, душа, как прежде, каждый час пала томительную думой, но огонь поэзии погас. Ищу напрасно впечатлений. Она прошла, пора стихов, пора любви, веселых снов, пора сердечных вдохновений. Восторгов краткий день протек, и скрылась от меня навек богиня тихих песнопений. Александр Сергеевич Пушкин, Руслан и Людмила.